Вечность, Вечность с махами крыльев, новая вера в движении ветра, царство Вечность. приходит на землю. Нам Доброго дня! Слава пилон, Тут, и слава Иисусу Христу. Третья пилана с Белой Церкви. Сегодня они поделятся тем, что Господь вкладывает на сердце. Тому давайте будем уважными, будем слушать, что они нам скажут. Пылает пленяя. Каждый раз, когда мы едем дыхаю, в такие вот города пожарные, да, мы стараемся поделиться словом, можем сказать пару слов. Любовью сияя, это время. На трех локациях мы людей собирали, разрушили. В одной части города наш домик, где мы собирали людей. Дом молитвы. Там закрылась точка. Еще оставалось две точки. Вот буквально, ну, может, с месяц назад последнюю точку мы уже закрыли, потому что люди уже просто начали выезжать массово, и уже не было ни служителей, ни людей, которые посещают. Там уже просто невозможно жить. Знаете, пришли, они, они близко, и чем ближе фронт, 4-5 километров, это уже невозможно жить. Сегодня посещали вот наших друзей, этого брата, который последний еще проводил служение. Прилет был возле окна, осколком окна поранила руку, раздробила руку. И сегодня посетили, ободрили. Все закрылось. Моего дома нету, а там одни стены остались. Насчет церковных зданий просто никакой не связи, ничего. Нет людей, которые могли бы сообщить, что там все. Слава Богу, что из нашей церкви все живы. Ну, пару человек получили ранения, а так Бог хранит. Мы молимся, и Бог хранит. птицей А серце ксе. Господи, я готов сьогодні. Це час, коли згадувати цей чудовий день. У вас лише Новий... життя. Секундій, зробіть це. Бог посеред нас. Ви вірите цьому? Амінь. Щоб мати цей спокій, потрібно що? мати відносини із Богом. Коли ми покаємося і будемо приймемо Ісуса Христа в Своє серце. Амі. Амі. Також наша церква приймала. У нас у церкві під час окупації було більше 200 чоловік знаходилися в церкві. Знаходилися в церкві і коли Бог відкрив двері евакуації, війна війною. Слава Богу! Живі, здорові і славля Бога. Всім братам дякую за вашу участь, за свідоцтво, за проповідь. Друзі. Слава Богу за то, что мы могли быть в такой чудовой сегодня. я Твоя, как на небе, так и на земле. покров Твою Есть Твою плоть, это хлеб небес. Если садим, он огнец, до вечера его усатый. святый, святый огнец, огнец, <сёк> на семь, на семь часов. Понял. Остальное может.